Итак, ребят, привет! Следующая серия. В предыдущей серии я вам рассказал о том, что нужно учесть, чтобы у вас была красивая линия волос. Об этом нужно позаботиться самим. Прежде всего, только вы знаете, какой дизайн, скажем так, и как вы хотите выглядеть. И затем вам следует все это довести до врача, до доктора. И вот именно об этом сегодня мы и поговорим. О том, о чем обязательно нужно поговорить и что нужно обсудить с доктором. Первое, это, наверное, будет как раз-таки то, что я сказал ранее, показать ту линию роста, какую вы хотите. Далее скажите обязательно вообще, что вы планируете делать со своими волосами. То есть я, например, не планирую их отращивать, потому для меня очень важно, чтобы было вот по стриженном бритом варианте был красивый, скажем так, рисунок, вот волосяной рисунок. Мне кажется, то же самое годится и для длинных волос, но для вот этого запроса особенно, потому что особенно скрупулезно нужно подходить к тому, чтобы пересаживать волосы. Итак, рисунок волос вы сказали. Далее вы должны понимать, что за одну трансплантацию вам сделают максимум 5000 графтов. Может быть, я не знаю, 6, может быть, бывает больше. Может быть, я слышал, что бывает, по-моему, может быть, и 7000 графтов. Ну, у меня вот заняло целый день, и у меня извлекли 4700 или 800, около 5000 графтов. Вот, поэтому всех графтов тоже зависит, конечно, от вашей зоны облысения. Вам нужно поговорить с врачом и спросить, какой его вообще план, как он будет распределять эти графты по вашей всей макушке, по всей вашей, точнее, голове. Потому что изначально они все делают, если вы не говорите, они делают все сами, на свое усмотрение. И на свое усмотрение они, конечно, делают что? Максимальное количество они всаживают вот сюда. Для чего? Чтобы сделать вас счастливыми. В каком плане? Когда вы смотрите, вы видите, то есть здесь давно ничего не было, и когда вы видите здесь очень много, вам кажется, вау, класс. Это делают абсолютно все клиники, я уже проверил, вот максимально пересаживают в эту зону, чтобы вы видели сразу, вот, глядя впереди себя в зеркало, что вау, сколько у вас волос. Ну и только потом обратите внимание, что у вас здесь. Лучше сразу спросить у врача, сколько вам нужно пересадок, чтобы вы могли планировать там свою жизнедеятельность и планировать, например, что через полгода вы можете приехать снова. Ну и опять-таки спросить период, когда там самый быстрый вариант, когда вы можете приехать. Может быть, это можно будет сделать и через 5 месяцев. Чтобы уже все это сделать и забыть, и уже отращивать свои грядки, свои волосы и быть счастливым. Нужно все проговаривать со своим врачом. Вы еще помните тот факт, что у вас будет на самом деле 2 врача. Врач, который извлекает волосы, и врач, который всаживает. Соответственно, это, конечно, нужно сказать тому дизайнеру, который всаживает, врачу, но, наверное, может быть, предупредить на всякий случай еще и того, который будет извлекать. Ну, вы можете это сказать как раз-таки девушке-суппорту, которая вас будет сопровождать, чтобы она с ними тоже, пускай дважды поговорила. То есть и она поговорила, и вы еще напомните. Во второй заход, если у вас опять-таки есть, конечно, откуда извлекать, например, у меня из бороды еще извлекают с груди. У меня на груди нет волос, если у вас есть, тоже вариант. Это стоит там дополнительно, нужно доплачивать, ну, это небольшая сумма. Вот. И со второй уже захода сделать вот здесь вот это вот все заделать и сделать, что называется, здесь тоже, ну, не попышнее, но заделать вот эти вот все пробелы. Если же у вас просто залысины вот здесь и вот здесь, то, скорее всего, вам хватит, наверное, и одной вполне себе операции. Главное, чтобы вы учли все эти факторы, про которые я вам говорю, и второго раза вам не нужно было обращаться. То есть вы тогда сделаете все за один раз. Фух. Сколько информации, аж отдышка. Еще момент. Вот, кстати, по ценообразованию, как я понял, я спросил у Ангела, она сказала, что летом обычно цены дешевле, потому что, ну, там люди в отпусках, им пока не до этого, и, соответственно, цены обычно дешевле. С осени или зимы цены повышаются, поэтому, если у вас есть планы какие-то там это делать в ближайшее время, лучше делайте сейчас.
Ну, в принципе, это при условии, что тоже фактор стоимости для вас такой достаточно критичный. Если нет, то вы можете делать это в любое время года, но помните также, что вы не можете носить шапку зимой. Соответственно, вам нужно будет сидеть дома. Вот такой вот, как бы, то есть это лучше всего делать весной, летом, осенью, наверное, где-то так. То есть зимой не вариант, потому что если вы и без шапки будете на морозе ходить, то они все вылезут, все эти волосы, и в шапку нельзя одевать, потому что шапкой, одевая, снимая, вы также, во-первых, вы здесь устроите баню, а пот это очень вредно, и во-вторых, вот снимая шапку, можете тоже очень много фолликулов потерять. То есть вот эти вот важные моменты учитывайте. И лучшие, наверное, времена, да, это все кроме зимы. И еще раз все-таки проговорю и напомню уже который раз и в разных видео, по возможности всегда берите того, кто может быть с вами рядом, и контролировать то, как это все проходит. Потому что вы будете в таком состоянии, там 8 часов, вам реально будет, ну, не до того, чтобы контролировать то, что происходит. Потом психологически нас так воспитывают, что психологически врач – это человек, который знает лучше. Но вы понимаете, что врач знает лучше, как технически это сделать. Но дизайн, скажем так, вашей головы, как это должно быть, и как это должно быть в вашей голове, реально в вашей голове. И только вы можете сказать и передать врачу, как вы хотите, и проконтролировать. Но когда вы лежите, контролировать вы опять-таки сами не сможете. И опять-таки именно тоже поэтому очень важно ехать с кем-то, чтобы это был и суппорт для вас, поддержка, и контроль, и когда вам сделают операцию, вам будет, хреновато. И кто может сходить там за едой, еще что-то купить, и просто быть рядом с вами. В такие времена, в такие моменты реально нужен кто-то рядом, и вот это ценно. Если будут какие-то вопросы, вы уже поняли, все комментарии, это место, где мы с вами общаемся, пишите в комментариях ваши вопросы, возможно, какие-то, что вам хочется еще по желанию услышать, может быть, какие-то детали я пропускаю, потому что они для меня уже вполне себе естественные. Вот. Если опять-таки нужны мои личные советы по местам, где я делал, или еще что-то, пишите мне в личку. Не пишите по всякой ерунде, реально, если вам нужна помощь, тогда пишите. Специально для этого я оставляю свой личный телеграм. И спасибо за лайки, подписки, комментарии. И пока, до следующей серии.